В городе Харькове подлежит переименованию 178 объектов топонимии. До начала общественного слушания зарегистрировано в установленном порядке 2165 человек. Значит, два предложения. Первое. По количественному составу. Да? По количественному составу. Кто за то, чтобы э, лечебную комиссию избрать в количестве 49 человек? Прошу. Так, кто против? Кто за то, чтобы избрать счетную комиссию из состава 49 человек? 49 человек, который огласил председательствующий? Пожалуйста, прошу, кто за? Прошу голосовать. А у вас что эти права? Да. Кто, кто, кто против? Голосуем кто против? А по имену? Абсолютно большинством считаем.

Значит, для ведения, протокола, протокола общественного слушания подготовительным комитетом предложено избрать секретарем общественных слушаний Мураковского Наталью Вадимовну. Я всем дам абсолютно слово. Пожалуйста, сейчас не по рекламе. Давайте рекламе по некорректному ведению голосования. Дайте, пожалуйста, слово. Уважаемые собравшиеся, я обращаюсь сегодня к вам. Неужели тем, кого сегодня согнали здесь, как минимум не стыдно? Я благодарен активистам. Все, что сегодня происходит, это 80-е годы когда крутил на тот, куда их здесь рассадили. Они пытаются играть с вами в наперстки. Мне два воспитателя детских садиков сказали, нас согнали сюда. Мы будем делать вид, что мы сидим здесь. Но мы сейчас потихоньку уйдем. Ребята, харьковчане, помнитесь. Вы живете в страхе, они запугали вас. Никто из присутствующих здесь активистов

вот, материал, это проведенная работа, это вот мимо времени часов рабочих исследований, потом вообще материала предложения предложение общественности, которое вот эти данные, но проигнорировано. Поэтому это тоже заявление уже из прокуратуры. Можно не переживать, законное право нарушено. То же самое, вчера вот здесь в председатель Дзержинского района, вчера было ограничено право на альтернативное предложение заседания Дзержинского района. То же самое здесь происходит. Завтра в то же время, в которое мы начинали, проведем наше общественное слушание. До этого, я думаю, что мы конструктивно поработаем со всеми нашими. Всего доброго. А завтра в такое же время мы продолжим.